Селям алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 3 часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные события новости сегодняшнего дня. Традиционно предлагаю подключить к нашему эфиру журналиста Романа Спиридонова. Он с нами сейчас на прямой связи из Ньюзрума и готов рассказать о новостях, которые готовят вечерние выпуски «Заман». Рома, привет, мы слушаем тебя. Привет, Гульсум. Сегодня мы будем говорить о таких новостях. 19 лет строгого режима и запрет заниматься информационной деятельностью на 2 года с момента задержания или экстрадиции в Россию. Такое наказание запросил оккупационный прокурор для Ленура Ислямова. В оккупационном Верховном суде Крыма закончились прения по так называемому уголовному делу в отношении вице-президента Всемирного конгресса крымских татар. Ленура Ислямова оккупанты обвиняют в организации энергоблокады Крыма, создании незаконного вооруженного формирования и в призывах к нарушению территориальной целостности России. Огласить приговор оккупанты планируют уже 10 декабря. Так называемый судебный процесс проходил без участия подсудимого. Ему даже отказали в оглашении видеообращения к так называемому суду. Защиту Ислямова представляет адвокат Николай Полозов. Он расценивает дело против Ислямова как политическое преследование за непризнание оккупации полуострова России и не исключает, что к уголовной ответственности оккупанты могут привлечь еще 15 человек, которые фигурируют в материалах так называемого дела. Бывший узник Кремля, крымчанин Владимир Балух, поблагодарил врачей, а также всех, кто помогал ему восстанавливаться после тяжелой травмы головы, полученной после избиения в Киеве в ночь на 8 сентября. На своей странице в Facebook он написал, что находится на лечении в центре нейрореабилитации. Этот центр взял на себя большую часть расходов, необходимых для восстановления Балуха. Он также поблагодарил за помощь активистку из Крыма Наталью Лютикову, лидера крымско-татарского народа Мустафу Джемилева и народного депутата, заместителя председателя Меджлиса Ахтема Чийгоза за помощь в лечении. Владимир Балух также сообщил, что его ждет операция. А напомню, Балуха выписали из больницы скорой помощи 21 октября, и он начал реабилитацию. Угрозы от оккупантов за украинский флажок. Мужчину, который отдыхал со спутницей в кафе, окружила группа оккупационных полицейских, которые сидели за соседним столиком. И это все из-за нашивки на форме британского образца, в которую был одет человек. Эта нашивка была сине-желтой, и полицейские были выпившие и возмутились украинской символикой. Мужчина заявил, что флаг Украины официально не запрещен, но несмотря на это оккупационные полицейские отвели его за другой столик, осмотрели документы и нашли у него оружие. Обвинить человека не получилось, поскольку разрешение на владение пистолетом он имел при себе. В итоге оккупационные полицейские, которые были навеселе, ушли ни с чем. В оккупированном Крыму за прошедшие сутки зафиксировали 302 новых случая COVID-19. Еще 9 скончались из-за последствий этой болезни. А оккупационная администрация Крыма уже готовится к массовой, незаконной, принудительной вакцинации российской вакциной «Спутник-5». Сначала начнут прививать медиков и сотрудников оккупационного Роспотребнадзора. Следующие в очереди на принудительную вакцинацию все, кто работает с больными COVID-19. А тем временем жители оккупированного полуострова все чаще стали жаловаться на отсутствие льготных лекарств. Об этом сообщают сами оккупанты. Так, по данным оккупационного Росздравнадзора, в дефиците препараты для больных сахарным диабетом, детское питание и ряд других лекарств. Ранее в представительстве президента Украины в Автономной Республике Крым выражали обеспокоенность ростом больных коронавирусом и дефицитом лекарств на оккупированном полуострове. Там сложившуюся ситуацию назвали критической, а вице-премьер-министр Украины и министр по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий Алексей Резников даже заявил, что власти готовы развернуть гуманитарные лагеря на админгранице. Но так называемый первый вице-спикер оккупационного парламента Крыма Ефим Фикс заявил, что Крыму и его жителям не нужна помощь Киева. Вот примерно такие новости мы будем сегодня рассказывать в наших выпусках. В 19:00 на украинском и в 21:00 на крымско-татарском языках.
Гульсом. Чулсагул Роман, это был наш журналист Роман Спиридонов из Ньюзрума. Ну а мы работаем в прямом эфире. Вы можете присоединяться к нам на экраны ваших телевизоров. Режиссера периодически выводят номер телефона +3 80 73 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Ну а мы перейдем к обсуждению вышеупомянутых новостей и не только. Действительно, сегодня в оккупационном Верховном суде Крыма закончилось псевдосудебное следствие по уголовному делу в отношении вице-президента Всемирного конгресса крымских татар Ленура Ислямова. Оккупационный прокурор Роман Лобов запросил для него 19 лет строгого режима с запретом заниматься информационной деятельностью на 2 года с момента его задержания или экстрадиции в Россию. С нами сейчас на прямой связи адвокат Николай Полозов. Здравствуйте, Николай. Добрый вечер. Николай, расскажите нам подробности хода судебного заседания. Сегодня состоялось фактически последнее судебное заседание, на котором сторона защиты могла представить хоть какие-то доказательства и заявить ходатайство. Мы попытались это сделать, заявили ходатайство о приобщении к материалам дела доклада Управления Верховного комиссара ООН по правам человека за 2015-2016 годы, где упоминается инцидент с опорами, где никоим образом причастность Ленура Ислямова к этому инциденту не отражена, и где есть важная, скажем так, деталь, которая касается того, что договор на поставку электроэнергии от украинского поставщика Крымэнерго заканчивается 31 декабря 2016 года, в то время как в гражданском иске, который Крымэнерго заявила по мотивам уголовного дела, они фактически считают упущенную выгоду за последующий год. И таким образом сумма вот этих исковых требований, которые различные организации в Крыму, начиная вот от этого Крымэнерго, заканчивая Минобороны, превышает 1 миллиард рублей. Что касается непосредственно прений, то в ходе прений, как было уже выше сказано, прокурор запросил по совокупности 19 лет строгого режима, 1 год ограничения свободы и 2 года запрета на деятельность, связанную со средствами массовой информации для Ленура Ислямова. Что касается стороны защиты, то, конечно же, сторона защиты указывала на абсолютно мотивированную подоплеку, абсолютно политическую мотивацию в данном уголовном деле, указывала на нарушение международного законодательства российским судом, указывала на факт дискриминации крымских татар, отраженные в резолюциях Генеральной Ассамблеи ООН. И, естественно, по фактическим обстоятельствам этого дела было много сказано, начиная от обстоятельств фальсификации следствием доказательств, когда, например, вот свидетель Ильясов, который был допрошенный предварительного следствия на суде, выяснилось, что вообще-то в то время, которое он описывает, что он якобы выезжал в Херсонскую область и был там, где якобы находился батальон, этот свидетель полгода сидел как в СИЗО, следователь ФСБ Голышев, безусловно, это знал. Собственно, по поводу этого свидетеля в ходе реплики к прениям мной было предложено суду вернуться в стадию представления доказательств, в стадию судебного следствия и истребовать в Алушском городском суде копию приговора в отношении этого свидетеля. Однако суд отказался это делать и еще раз продемонстрировав тенденциозность при рассмотрении данного уголовного дела. То есть у нас нет абсолютно никаких, ни малейших сомнений, что они вынесут обвинительный приговор по срокам приблизительно таким, которые запросил прокурор. И решение это принимает явно не суд, решение это продиктовано прежде всего на политическом уровне российскими властями. Также сегодня на своей странице в Facebook вы написали, что не исключаете, что к уголовной ответственности оккупанты могут привлечь еще 15 человек, которые фигурируют в материалах так называемого дела. Каким образом, что это означает? Расскажите подробнее. Мы же говорим в том числе делах, связанных с батальоном. Уже было вынесено несколько приговоров, когда зачастую совершенно случайных людей, которые не имели отношения к гражданской блокаде Крыма,
вынуждали под пытками, под истязанием, под давлением оговаривать себя, оговаривать других, принимать на себя вину. И я не исключаю, что после вынесения приговора Ленуру Ислямову российские силовики попытаются еще сделать себе больше звездочек на погонах, фактически обвинив невиновных людей в участии в деятельности батальона Намана Челебиджиха. И последнее, 10 декабря вы сказали, что уже будет оглашение приговора. Вот как он может, этот приговор, трансформироваться от запроса прокурора? Но я думаю, что суд, в принципе, они вся система действует согласованно. То есть, как правило, суды выносят решения, близкие к тем запросам, которые озвучивает прокурор. Суд может дать и побольше срок, суд может чуть-чуть скостить, но, опять, формальных оснований скостить в деле практически нет, потому что следователи не смогли установить какие-либо смягчающие обстоятельства, а в качестве отягчающего они ко всем обвинениям приплюсовали то, что эти обвинения, что эти преступления совершены якобы по мотивам политической вражды. Учитывая то обстоятельство, что суд отказался выслушать мнение Ленура Ислямова, которое я предлагал в видеозаписи его обращения к суду продемонстрировать, это указывает на то, что в принципе приговор уже по сути вынесен, текст написан, и осталось только его озвучить. Что касается наших дальнейших действий, мы посмотрим, что они напишут в приговоре, ознакомимся с протоколом, у нас будет возможность обжаловать в апелляционном порядке, но не потому, что Ленур Ислямов признает юрисдикцию оккупационного суда. Нет, это необходимое условие для последующего обращения в международные инстанции, в том числе в Европейский суд по правам человека, где, собственно, и будет разворачиваться основная битва за его честные имя. Спасибо большое. Адвокат Николай Пулозов был с нами на прямой связи. Чухсаолмас. Ну я перехожу к следующей не менее важной теме. Сегодня министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба находится с рабочим визитом в Турецкой Республике для участия в заседании Североатлантического совета НАТО на уровне глав внешнеполитических ведомств. Кулеба намерен проинформировать участников об угрозе безопасности временной российской оккупации Крыма для Черноморского региона, а также, по информации министерства, основной темой заседания, которое пройдет в режиме видеоконференции, станет укрепление безопасности в регионе Черного моря. Указывается, что министр также представит инициативу президента Украины Зеленского о крымской платформе, признанную консолидировать усиление международного сообщества с целью деоккупации полуострова. Недавно генсек Североатлантического альянса Ян Столтенберг заявил о том, что НАТО увеличивает свое присутствие в Черноморском регионе. Давайте вместе его послушаем. Ми підсилюємо нашу політичну і практичну підтримку, так як бачимо, що Росія збільшує військову присутність не в останню чергу в Криму. Тому нам потрібно і далі зміцнювати свою присутність в регіоні. Эксперт Украинского института будущего Игорь Ташкевич с нами сейчас на прямой связи. Пане Игоре, витаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Каковы ваши ожидания от встречи, от заседания на уровне глав МИД стран-участников НАТО? Ну, я бы не переоценивал эту встречу, с одной стороны, потому что прорывных решений и таких вот судьбоносных заявлений вряд ли мы услышим. А с другой стороны, такая встреча, учитывая разрабатываемую новую стратегию НАТО по более активному присутствию на условной своей периферии, то есть в регионах, которые так или иначе прилегают к границам государств-членов Альянса. И если учесть эту канву и учесть как раз-таки обсуждение вопроса Черного моря, то для Украины есть целый ряд возможностей, потому что первое — это поднять вопросы судоходства, безопасности. Тут стоит вспомнить и блокирование Азовского моря, и фактически блокирование так называемыми районами учений подхода к украинским портам Черного моря. Это раз. Второе — это проговорить, либо предложить, если такие есть,
идей по развитию взаимодействия как раз-таки в военно-морской сфере государств-членов Альянса и Украины, что для нас чрезвычайно важно, начиная от пополнения военно-морского флота Украины новыми кораблями, заканчивая подготовкой наших моряков. Ну и, наконец-таки, третье – это провести, если говорить для Украины, отдельно консультации. Ну, увы, видеоконференция это не позволяет, но, по крайней мере, хотя бы наметить темы для отдельных консультаций с государствами, которые для нас чрезвычайно важны по данному вопросу. В первую очередь, это Турция и Румыния. Поэтому сама конференция, она будет в режиме обсуждения проблем без вынесения конкретных решений, именно обязательных. Это такая себе сверка часов, тем более, что между НАТО и Турцией есть определенные, хотя Турция член НАТО, но я имею в виду между остальной частью Альянса и Турцией есть определенное трение, есть определенные незакрытые вопросы. И с другой стороны, есть определенные трения и незакрытые вопросы по линии Турция-Болгария и Турция-Румыния. Это тоже может стать предметом обсуждения. Ну, вот когда говорит Ян Столтенберг об увеличении присутствия НАТО в Черноморском регионе, о чем идет речь, а каким образом будет осуществляться это увеличение присутствия? Ну, давайте начнем хотя бы с того, что формально это увеличение уже идет, потому что, причем оно, увы, не связано с Украиной. Тут стоит вспомнить компромисс по разрешению политического кризиса в Молдове, когда была сформирована давно уже коалиция между социалистами и, условно говоря, еврооптимистами, то есть теперешний президент Молдовы входила в ту коалицию, Майя Санду, и в обмен на согласие России, на участие России в этой схеме, либо же в этом компромиссе, Румыния со своей стороны, она получила согласие и спокойное отношение России к усилению присутствия Соединенных Штатов Америки на румынской территории, потому что и это присутствие, оно уже наращивается. Раз. Второе, давайте посмотрим на увеличение количества учений, маневров и совместных действий. Это два. Третье, нельзя забывать, что НАТО все-таки кроме военного еще и политический блок. То есть что стоит ожидать и чего стоит добиваться Украине, это большего количества консультаций, большего количества обсуждение как раз-таки вопроса судоходства, вопроса безопасности в Черном море. И туда как раз-таки можно включать вопросы Крыма. Ну, если говорить об дальнейшем усилении в Черноморском регионе сил НАТО, правильно ли я понимаю, вы меня исправьте, пожалуйста, что речь идет об присутствии судов в Черноморском бассейне стран, прилегающих к Черному морю? Ведь по конвенции Монтрео, если я не ошибаюсь, должно быть получено согласие от Турции, чтобы те же корабли НАТО или Британии могли войти в Черное море. Ну, давайте начнем с того, что Турция тоже член НАТО, точно так же, как и Румыния и Болгария. То есть, с одной стороны, это естественно, что в первую очередь, когда говорится об усилении, то есть НАТО уже присутствует в регионе Черного моря. Но когда я говорю о маневрах, то есть совместные учения, совместные маневры, они, если посмотреть статистику захода кораблей третьих стран, то есть третьих флагов, не Черноморского бассейна в акватории Черного моря, то по сравнению, например, с 2014 годом частота она усилилась, количество кораблей увеличилось. То есть, соответственно, стоит ожидать подобной политики и на протяжении ближайших нескольких лет. Но находиться на постоянной основе в акватории Черного моря корабли третьих стран не будут. То есть нельзя говорить о том, что, например, эсминец США будет постоянно баражировать между турецким, румынским и украинским портами. Не будет этого пока что. Давайте подключим к нашей беседе народному депутату Украины «Слуги народа» Святослава Ярошам. С нами сейчас на прямой связи. Витаю вас. Доброго вечера. Доброго вечера. Какой месседж подает России Североатлантический альянс, когда Ян Столтенберг говорит об увеличении его присутствия в Черноморском регионе? Пане Святославе, чуєте? Пробачте, вас вибило повністю питання, якщо може ще раз почути. Да, конечно, я продублирую. Скажите, какой месседж подает Североатлантический альянс России, когда говорит об увеличении ее присутствия в Черноморском регионе?
однозначний. Тут зрозумілі факти представляються, що Чорноморська акваторія знаходиться в зоні абсолютного інтересу і контролю і воєнно-морськими силами країн-членів НАТО. І вони не будуть давати Росії можливість продовжувати те, що вони продемонстрували в Криму, саме порушувати всі міжнародні норми і реальності, які через століття роблять таким, яким воно є. Тем временем, несмотря на это, мы видим, как Россия продолжает милитаризацию полуострова, продолжает свои незаконные военные учения в акватории Черного и Азовского морей. Как мы еще можем влиять на эту ситуацию, на эти незаконные действия на Россию? Как мы можем вернуть ее в международное правовое поле? Там є цілий спектр питань, насправді, які навколо Криму піднімаються, ініціюються. Ви, певно, ви оглядали вже і говорили про це у ваших ефірах щодо того, що на міністр закордонних справ, а саме про міжнародну платформу по Криму, по європейському напряму також роботу. Тобто історія в тому, що Україна не забуде, ніколи не забуде про Крим і буде стояти в центрі зусиль світу, щоб вернути міжнародний правопорядок до того, до який він мав би бути, до того, як Росія нахабно його вирішила порушити і створити нову реальність, яку ніхто не приймає як таку. Вы думаете, что Крымская платформа станет эффективным инструментом в направлении деоккупации полуострова? Каким образом? Як член Комітету закордонних справ, і сказати тут однозначно з певністю дуже тяжко. Давайте подивимося, як тут її реалізовувати. Давайте проконтролюємо цей процес. Я впевнений, що канал АТР буде першим джерелом інформації про чи досягнення чи поразки цієї платформи. Але історія в тому, що наше завдання як парламентарів, які займаються сам зовнішнім аспектом нашої української діяльності, контролювати цей процес і всіляко впливати на те, що він був ефективним в тих цілях, які Україна перед собою ставить. І безсумнівно цією цілею є повернення Криму до України. Пока что то, что мы знаем по Крымской платформе, это то, что в следующем году, в мае месяце 19 числа, планируется проведение Крымского саммита, куда планируют привлечь лидеров стран, которые нас поддерживают территориальную целостность Украины. А что дальше? Вот как вы видите институциональную модель платформы? Ну, то треба запитати її засновника, ініціатора і імплементатора, пана міністра. Тобто, якщо ми говоримо про його зусилля тут, то цікаво буде їх послухати насправді в цьому напрямку. Ми, на жаль, через карантинні умови не маємо можливість мати ті часті комітети, де ми саме розпитуємо як депутати діячів МЗС щодо цих перспектив з того, що ми бачимо, з того, що ми знаємо. Дивіться, я би сказав, що для нас, коли в міжнародному середовищі ця тема весь час забувається, відсувається, дуже важливо мати чіткі, сильні новини, як от створення цієї платформи. Для мене зрозуміло також, що це можливість мобілізувати всіх гравців при новій американській адміністрації, при європейських реаліях, які залишаються незмінні, але постійно кожного року з'являються таких певні питання і проблеми, підтвердити їхню абсолютну позицію щодо Криму, яка демонструвалася в ООН, демонструвалася в санкціях на Росію і так далі. Тому, якщо ми говоримо просто про те, що це є символ того, що Україна не відступає, від самого факту знищення принципу територіальної цілісності в світі, для нас однозначним вимогою є створення таких форумів. І цей форум – це такий от саме символ того, що Україна буде далі працювати в напрямку повернення того, що територіальна цілісність світової екосистеми гарантує. Дуже дякую вам. Чух Саголно, Святослав Юраш, народний депутат України, фракція «Слуга народу», був з нами на прямому зв'язку. Пане Игара, вот в медиа сегодня сообщается, что министр представит на заседании инициативу президента Украины «Крымскую платформу». Участие каких стран бы эффективно повлияло на ее работу? Вопрос не участия каких стран, а вопрос, что будет представлено. Потому что если говорить, например, о проведении саммитов, о проведении встреч, то это в первую очередь сигнал. Это просто политический сигнал. Но есть несколько, например, конкретных тем, по которым необходима координация действий Украины и наших партнеров. Давайте рассматривать по пунктам. Первое. Судоходство в Черном и Азовском морях. Мы помним, что в Азовском море регулярно задерживают корабли. Согласно конвенциям по морскому праву, государство, которое неправомерно задержало торговое судно, компенсирует судовладельцу время задержки простоя при условии подачи жалобы и соответствующего иска.
Это значит, что Украина, она, по идее, должна стимулировать такой процесс, работать с судовладельцами. И тут поддержка государств, под флагами которых ходят эти корабли, была бы не лишней. Потому что бить, как говорится, рублем. Это первая часть. Вторая часть. Россия говорит о так называемых территориальных водах вокруг Крыма и об экономической зоне вокруг Крыма. Это ущемляет интересы сразу нескольких игроков в Черноморском бассейне. Соответственно, шельф, зона экономического влияния и так далее. Второй вопрос. Права человека. Третий вопрос. Четвертый вопрос. Это как раз-таки вот то, что худо-бедно на сегодня реализуется, и хорошо, что это делается. Это попытки ареста тех же самых кораблей, судов, которые заходят в порты оккупированного Крыма. Тут тоже необходимо, в том числе, работа, но в первую очередь юристов. Это те рабочие группы, которые, по идее, должны возникнуть по результатам таких саммитов, если Украина хочет реально продвигаться по пути деоккупации Крыма. А есть ли какие-то реальные механизмы, чтобы вынудить Россию принять и выполнить те или иные решения, которые будут приняты в рамках платформы? В рамках платформы нет. Но еще раз говорю, тут вопрос, что существует достаточно большое количество норм международного права, которые Россия будет вынуждена выполнять. Условно говоря, штраф либо компенсация судовладельцу за задержку корабля. Россия вынуждена будет выполнять, потому что по состоянию на сегодня она не может выйти из этой договорной базы, потому что, во-первых, она ведет судовые тяжбы за контроль над арктическими водами, это раз. И второе, могут быть приняты зеркальные меры по задержке российских кораблей в портах либо на подходе к территориальным водам других государств. Поэтому для России это будет просто невыгодно. Раз. Экономическая зона. Вопрос, готова ли Россия идти на, скажем так, вооруженную конфронтацию. Не говорю, что открытые боевые действия, но готова ли Россия бряцать оружием в отношении Турции, Румынии и Болгарии. Третье. Если, например, Россия пытается закрыть определенные квадраты на учения на подходе к портам Черного моря, если аналогичную политику просто делают, к аналогичной политике прибегают другие государства для учения НАТО. Четвертое. Те же самые судебные тяжбы, то есть попытка ареста корабля в территориальных водах любого европейского или другого государства, никуда Россия не денется. То есть вопрос в том, чтобы продолжать делать максимально некомфортным для России содержание оккупированного Крыма. В Министерстве иностранных дел Украины говорят, что в рамках платформы также будут поднимать экологические вопросы полуострова. Учитывая, что сейчас там реальный дефицит воды, складывается критическая ситуация. В частности, реки в Крыму продолжают истощаться из-за засухи. Об этом сообщается на сайте оккупационного Крымского управления по гидрометеорологии и мониторингу окружающей среды. Вот что там говорят. Длительная засуха и отсутствие истокообразующих осадков способствовали дальнейшему истощению водности рек, на которых сохранялся режим глубокой осенней межени. В верховьях рек Альма, Черная и в большинстве селевых рек округов Алушты, Судака и Феодосии сохранялось пересыхание. 25 ноября появился незначительный сток на реке Суиндол у села Тополевка, где пересыхание длилось 24 дня. Надеяться на то, что в ближайшие полгода осадки смогут наполнить крымские водохранилища, не стоит. Об этом сказала заведующая отделом климатических исследований и долгосрочных прогнозов погоды Метеорологического научно-исследовательского института Вазира Мартазинова. Ми можемо прогнозувати, що в грудні опади на території Криму очікувати варто. Правда, вони йтимуть у вигляді дощу і мокрого снігу. Тобто в горах не залишаться, тому розраховувати на них поки немає сенсу. У січні опадів може бути навіть менше норми, в лютому – в межах норми. Весна теж не рятує. В березні опадів буде менше, ніж зазвичай, а квітень став дуже сухим. Розраховувати на нього не варто.
Мы понимаем, что почти же 6,5 лет оккупации полуострова, оккупационные власти Крыма, Кремль не сделали абсолютно ничего, чтобы избежать дефицита воды сейчас в Крыму. Более того, мы понимаем, что вот это вот неадекватное использование водных ресурсов, милитаризация полуострова, изменение демографической ситуации привело к тому, что сейчас вот в Крыму складывается такая критическая ситуация. Что мы можем с этим делать? Напрямую, увы, ничего. Но поднимать вопрос как раз-таки экологического состояния Крыма мы обязаны. Потому что если мы не будем делать этого, это будет пытаться делать Российская Федерация, вынуждая Украину, в том числе дипломатическим путем, через международные площадки, подавать воду в Крым по Северо-Крымскому каналу. Поэтому как раз-таки с точки зрения дипломатии, с точки зрения международной политики, Украина должна первой поднимать этот вопрос. Причем поднимать в реальном свете, что Россия оккупировала территорию согласно и Женевским конвенциям, и другим, скажем так, актам международного права. Государство-оккупант обязано обеспечивать минимальные потребности, в том числе населения, так называемую покровительственную территорию, ну, либо оккупированную территорию, будем говорить обычным языком. И кроме того, государство-оккупант не должно допускать критичного ухудшения жизненной инфраструктуры. Экология относится к инфраструктуре жизнедеятельности человека. Соответственно, Украина должна и обязана поднимать этот вопрос первой и продвигать его на международных площадках. По одной простой причине, что государство-оккупант оно должно обеспечить, пусть оно пытается обеспечить. С нами сейчас на прямой связи Светлана Бойченко, доктор географических наук, доцент, климатолог, эколог. Светлана, здравствуйте. Здравствуйте. Вот если говорить о тех мерах, которые сегодня предпринимают оккупационные власти во избежание дефицита, начиная от бурения артезианских скважин, заканчивая инициативой строительства опреснительных установок на территории Крыма, вот насколько эти меры устойчивы, насколько они жизнеспособны? Ну, скажем так, определенный эффект от них власти получат, потому что у них выхода другого нет. Но, конечно, после оккупации и отключения от материковой воды, скажем так, от воды пресной, которая поступала с материка, у Крыма очень сложная ситуация. И обостряется она еще и особенностями климатических условий, и теми тенденциями, которые характерны для последних десятилетий. Особенно это аridизация климатических условий и аномально высокие температуры, особенно летом. Многих экологов настораживает тот факт бурения артезианских скважин в Крыму. Чем это грозит экологии? Ну, во-первых, это исчерпаемые ресурсы, и желательно, конечно, массово этого не делать, но, видимо, у властей других способов нет. Кроме того, не все горизонты такие, что можно сразу их использовать, их иногда надо доочищать, поэтому там тоже есть определенные проблемы с этими водами. Грозит ли Крыму экоцид? Ну, в определенной мере да. Но думаю, что не сейчас, прямо эти годы, но это будет по накопительной. Ну, вот если не будет существенных осадков в Крыму, как прогнозируют многие метеорологи, что может ждать Крым уже к лету 2021 года? Я думаю, что ситуация не будет уж слишком катастрофичной, но она не улучшится. Дело в том, что мы пока еще в том цикле, когда осадков не увеличится существенно в этом регионе, хотя через несколько лет мы вступаем в новую цикличность, и это касается как и материковой части Украины, так и более южных ее регионов. И режим увлажнения может измениться. Это существенно может помочь Крыму. Вот, но в условиях повышения температуры и увеличения испарения эта влага ненадолго будет удерживаться. Поэтому надо будет искать какие-то новые способы доставки воды потребителю.
Дуже дякую вам. Чухсагл у нас Светлана Бойченко была с нами на прямой связи. Доктор географических наук, доцент, климатолог, эколог. Пане Игора, мы видим, как сейчас оккупационные власти Крыма, Кремль апеллирует к международным структурам, таким как Организация Объединенных Наций и другие, и пытаются как-то дискредитировать Украину в рамках этих международных структур, в глазах наших западных партнеров. Вот как нам правильнее на это все реагировать? Ну, во-первых, тут надо не реагировать, а тут надо действовать на упреждение. То есть пример с той же самой водой. Если Россия первая поднимает вопрос, то Украине придется действовать в ответ, в чем-то, ну, говоря простым языком, пытаться оправдаться. Угу. А если Украина первая поднимает вопрос, то в таком случае отвечать на тезис Украины вынуждена будет Россия. То же самое касательно России будет через свои средства массовой информации подконтрольной, потому что она развернула достаточно большую сеть через политиков, партнеров, в том числе в государствах Европейского Союза. Она будет пытаться, ну как и пыталась до этого несколько десятков лет, она будет пытаться показать недееспособность Украины на внешних площадках. Соответственно, что должна делать Украина? Во-первых, закрывать тонкие места, закрывать конфликтные темы, которые у нас есть. То есть выходить, например, из конфликтов с соседями, не уступая своих позиций, но просто находя асимметричные ходы, которые могут удовлетворить обе страны. Я имею в виду и отношения с Румынией, и отношения с Венгрией, и отношения с Польшей. Раз. Второе. Предлагать свой функционал, свое видение, в том числе в области региональной безопасности, в области экологии, в области транспорта. То есть когда Украина ведет проактивную политику, но это снова-таки это вопрос формирования целей и концепций хотя бы на 7-8 лет. Когда мы ведем проактивную политику, России будет намного тяжелее работать на дискредитацию Украины. Потому что когда Украина находится в пассивной позиции, когда мы просто ждем, назовем так, сигнала позитивного из Европейского Союза, для России это очень удобная ситуация. Соответственно, или мы пытаемся навязать, в том числе не навязать, а предложить свою повестку по региону европейским государствам, или будет российская повестка, против которой мы будем пытаться каким-то образом работать. Сегодня появилась такая позитивная новость. Украина вместе с партнерами сорвала попытку России легитимизировать представителей отдельных районов Донбасса, использовав для этого формат АРИА, Совета безопасности ООН. Об этом заявил министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба. Вместе послушаем его цитату. Засідання бойкотуватимуть не лише Україна, а й США, Сполучене Королівство, Франція, ФРН, Естонія і Бельгія. Тобто всі, крім Російської Федерації, країни-учасниці ОБСЄ, які входять сьогодні в Радбез. Це важливий сигнал, адже ОБСЄ бере участь у переговорному процесі в рамках тристоронньої контактної групи. Хоть и ряд стран, как отметил Кулеба, будут бойкотировать это заседание, все же по формуле АРИА оно состоится, как, впрочем, и было, помните, по Крыму то же самое, когда на это заседание привлекали коллаборантов из оккупированного полуострова, они там выступали, несли всякую чушь, да, но, тем не менее, оно проходит. Мы можем как-то предотвращать это? Мы можем как-то на это влиять? И не дискредитирует ли это вот такое заседание, привлечение туда коллаборантов, Организацию Объединенных Наций как структура, которая была создана для защиты мира и безопасности? Ну, во-первых, давайте разберемся, что такое формула АРИА. Заседания по формуле АРИА, они проходят среди членов Совета безопасности ООН. Но они проходят вне рамок работы Совбеза. Заседание по формуле АРИА созывает одно из государств-членов Совета Безопасности. Оно проходит без вовлечения инфраструктуры даже Совета Безопасности, кроме, например, переводчиков, если этих переводчиков запросило именно государство-член. Секретариат там не участвует. Эта платформа, она была придумана венесуэльским дипломатом для обсуждения как раз-таки потенциально конфликтных тем, назовем так, за рамками, за дверьми Совета Безопасности. Исходя из самого формата, Россия член Совбеза.
Россия может сколь угодно, много раз созывать заседания по формуле Ария. Мгм. Поскольку это неформальная, скажем так, дискуссионная площадка, ее никто не может запретить. Точно так же по формуле Ария, когда Украина входит в Совбез как временный член, Украина имеет право делать то же самое. Вопрос, кто будет участвовать в таких дискуссиях. Количество участников, оно придает вес этой дискуссии, либо же наоборот уменьшает. Поэтому то, что Украина добилась бойкота от нескольких важных членов Совета Безопасности, это позитивный сигнал. То, что Украина сорвала это заседание, это немножко неправда, потому что заседание пройдет. Исходя из этого, просто наша задача понимать, что такой формат будет. Россия через такие форматы, такие наполовину официальные, она будет и дальше пытаться легитимизировать и представителей коллаборантской власти в Крыму, и представителей боевиков из Донбасса. Но, соответственно, правильный шаг, который сделало Министерство иностранных дел, это добиваться бойкота ключевыми участниками либо переговорного процесса, либо теми, кто является постоянным членом Совета Безопасности, раз. И второе, если проходит такое заседание, никто и ничего не запрещает Украине обратиться с просьбой к постоянным членам Совбеза, своим партнерам, провести аналогичное заседание со своей повесткой. Ну или для того, чтобы искоренить эту проблему, нужно инициировать исключение России из Совета Безопасности и из Радбеза ООН. Это пока что маловероятно. Увы, давайте будем реалистами. Мгм. То есть это нереально. Вероятность такого есть при условии, если Россия, по мнению ключевых участников, она перейдет все возможные рамки. Все возможные рамки, по мнению и тех же самых США, и Германии, и Франции, Россия еще не перешла. К нашему глубокому сожалению. Интересно, а где заканчиваются эти рамки? А вот этого никто не знает. Ну, раз уж мы с вами начали обсуждать Донбасс, тогда давайте перейдем к трехсторонней работе и процессу в рамках трехсторонней контактной группы, учитывая, что внеочередное заседание ТКГ, которое планировалось на этой неделе, оно не состоится, потому что Россия не дала свой ответ. Об этом в эфире одного из украинских телеканалов сообщил спикер украинской делегации в ТКГ Алексей Арестович. Відповіді від російської сторони немає, хоча і ми, і ОБСЄ прагнемо до проведення такої зустрічі. Ми будемо наполягати на цьому на черговому засіданні, яке буде на наступному тижні. Представитель украинской делегации в трехсторонней контактной группе в Минске Сергей Гармаш с нами сейчас на прямой связи. Пане Сергею, вітаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. На этой неделе внеочередное заседание уже вряд ли состоится, насколько я понимаю, правильно? Ну, смотрите, мы предлагали провести внеочередное заседание. Россия изначально не давала на это согласия, поэтому оно не планировалось. Поэтому я не думаю, что оно состоится, и, собственно, не планировал, что оно будет. Угу. Заседание будет на следующей уже неделе. Тоже не факт, потому что на прошлом заседании договаривались о дате 15 декабря. Поэтому если Россия пойдет на все-таки внеочередное заседание, то оно может состояться на следующей неделе. Как вы думаете, почему тогда Россия блокирует все переговоры по Донбассу сейчас? Ну, я не считаю, что Россия блокирует все переговоры. Россия не хочет внеочередных заседаний, но на очередные заседания, скажем так, она является, ее участники из ОРДЛО являются, поэтому мы работаем просто в плановом режиме. Она блокирует обсуждение, скажем, некоторых вопросов, которые ей невыгодны, поскольку она не хочет проведения нормандской встречи очередной. Нормандская встреча может состояться, если будут выполнены решения прежней нормандской встречи. Поскольку массив невыполненных Россией обязательств слишком великий, она в любом случае не успеет их выполнить до конца этого года, то она, соответственно, не хочет этой встречи, потому что там с нее спросят. Не с ОРДЛО, скажем так, а именно с Россией, потому что в нормандской четверке есть Россия. И все обязательства, которые берутся там, берутся Россией и Украиной. Вот. Россия не хочет быть стороной конфликта, позиционировать себя так. Она пытается понизить роль нормандского формата вообще, опять же, для того, чтобы не быть стороной конфликта, а там она имеет именно такой статус.
В ТГК она представляет себя как посредник, поэтому ей выгоднее работать в ТГК, чем в нормандском формате. Поэтому она не блокирует сами переговоры, но блокирует обсуждение некоторых вопросов, привязывая их к политическим требованиям. Ну, в последнее время это было постановление Верховной Рады о местных выборах, она требовала его отменить. Сейчас это уже новое постановление Верховной Рады, которым Украина якобы должна, по мнению России, утвердить некий дорожный план, который может быть наработан, опять же, может быть и нет. Тем не менее, там содержатся требования о постановлении Верховной Рады. Поэтому Россия работает по плану, скажем так, не допускает форсирования процесса именно для того, чтобы не, на мой взгляд, опять же, чтобы не было встречи очередной нормандской четверки. А нужна ли нам эта встреча 4 лидеров в нормандском формате, и мы со своей стороны сделали ли все для нее? Ну, я считаю, что мы сделали все, что могли сделать в одностороннем порядке, скажем так. То есть мы подготовили инфраструктуру и открыли со своей стороны 2 новых КПВВ. Мы вообще открыли все КПВВ. Мы готовы проводить разминирование на 19 участках. Мы готовы проводить развод сил и средств на 4 участках, хотя та же нормандская четверка договорилась о 3. Мы готовы к обмену военнопленными и удерживаемыми лицами. Мы уже 4 раза подавали списки. То есть фактически мы готовы опять же обсуждать и имплементировать наше законодательство формулу Штайнмайера, что тоже сейчас блокирует Россия. То есть мы готовы выполнять все обязательства, взятые Украиной на прошлом саммите нормандской четверки в Париже. Россия не хочет этого делать, потому что она чувствует себя сейчас в нормандской четверке одинокой. Буквально позавчера российский МИД выступил с заявлением, обвинив Францию в том, что она не объективна к Украине, которая, по мнению России, не выполняет нормандские Минские соглашения и договоренности нормандской четверки. То есть такие обвинения в предательстве, буквально в прямом смысле такое слово было употреблено, звучали от министра иностранных дел Лаврова после последней онлайн-конференции внешнеполитических советников нормандской четверки. Поэтому Россия не заинтересована вообще в функционировании нормандского формата как такового. Она хочет все спустить на уровень ТГК, где нет Нормандии, где нет Германии и Франции, но есть ОРДЛО, которое ОБСЕ почему-то сделала фактически субъектом переговоров, субъектом конфликта. Вот Россия пытается сместить, скажем так, акценты на ТГК в этой связи. Но с этим не согласны ни Украина, ни Германия, ни Франция. То есть, насколько я поняла, в этом году уже встречи 4 лидеров в нормандском формате не будет, и пока что сорвался обмен пленными. Ну, смотрите, конкретной договоренности по обмену не было. Кроме того, той договоренности, которая была заключена на нормандской встрече в Париже в прошлом году, 9 декабря. Там предусмотрен обмен пленными. Поэтому можно говорить, да, Россия не выполнила и это свое обязательство, к сожалению. Но у нас есть надежда, что все-таки до конца года, возможно, удастся нашим западным партнерам, если еще, скажем, более активную позицию, может быть, займет Соединенные Штаты в этом плане, хотя вряд ли, потому что инаугурация будет, скажем, уже фактически новая администрация вступит в действие, в полномочия с начала года. Но, возможно, скажем так, если будет геополитическая ситуация складываться невыгодно в отношении России, то на какие-то уступки, хотя бы на частичный обмен она может быть. 9 декабря действительно истекает срок, который отвел президент Владимир Зеленский для завершения войны, хотя Алексей Резников говорил о том, что он это интерпретирует по-своему, а именно как время для реализации Минских соглашений, чего, как мы видим, не случилось. Возможно ли, что сейчас разрабатывается некий план «Б», который уже будет реализовываться после 9 декабря? Рассматриваете ли вы такие варианты? Ну, смотрите, нужно отметить, во-первых, что Зеленский никогда не говорил, что он через год закончит войну. Он говорил, что за этот год он определится с судьбой Минска. Вот это дословно, это я как бы выяснял этот вопрос, специально самому было интересно. Я думаю, что он определится с судьбой, но не закроет ее, потому что Минск нам все-таки нужен, пока нет другого формата. Какой будет план «Б», скажем так? Возможно, это будет просто ужесточение Минска. Я думаю, скорее всего, так и будет, потому что сегодня видна
четкая линия, тренд, знаете, нашей делегации все-таки на ужесточение позиции, на требования все-таки от России признать себя стороной конфликта, стороной переговоров и нести ответственность за те решения, обещания, которые она на себя берет. А в чем будет проявляться это Поэтому- ужесточение? Уточняющий вопрос. Ну, именно в том, что мы сегодня требуем, чтобы Россия взяла на себя ответственность за те документы, которые она подает якобы от ОРДЛО. Мгм. Поскольку ОРДЛО не являются членами трехсторонней контактной группы, не являются, скажем, вообще участником конфликта, по крайней мере, субъектом конфликта, да, не имеют международно-правового статуса. Поэтому все документы в международных переговорах могут подаваться только участниками, имеющими такой статус. В данном случае это Россия. Представители от ОРДЛО, которые там принимают участие от России, они являются приглашенными российской делегацией. Почему-то и Россия, и ОБСЕ это забывают. Вот мы им сейчас активно об этом напоминаем. Но В вы том же числе и понимаете, сегодня. что вряд ли Россия согласится признать себя как сторону, прямую сторону этого конфликта и как страну-агрессора. Знаете, очень странный вопрос. Так что нам теперь? Не ставить вопрос, сделать вид, что Россия не сторона конфликта и, скажем так, не страна-агрессор. Россия, естественно, чего-то. Россия, может, не хочет, чтобы вообще Украины не была независимой. Это что, Безусловно, распустить свои безусловно, органы вопрос власти? в том, Нет, что как мы не- можно на нее повлиять, как повлиять еще. Ну вот с помощью наших международных партнеров мы на нее и влияем. Я думаю, что на нее будет влиять и экономическая ситуация, которая ухудшается и в России в том числе. На нее будет влиять социальная ситуация, которая ухудшается очень сильно на оккупированной ею территории Донбасса. На нее будет влиять геополитическая ситуация после прихода Байдена. Я надеюсь, по крайней мере, на это. То есть наша задача все-таки делать то, что мы можем сделать. А вот что там захочет Россия признать или не признать, это уже другой вопрос. И еще вот некоторые эксперты говорили как о плане «Б» возможного введения миротворцев на Донбасс. Что думаете по этому поводу, насколько это реально? Ну, на сегодняшний день я не вижу такой перспективы, как реальной, хотя как план такой действительно существует. Ну, и мы помним, что Данилов, секретарь СНБО, говорил о том, что есть 5 планов, да? 5 вариантов развития событий. Они не последовательны. Какой из этих 5 планов изберет президент в зависимости от той ситуации, которая будет на момент принятия этого решения, зависит только от президента. Поэтому гадать сейчас, скажем, ну, не очень умно, наверное, с моей точки зрения. Я еще раз повторяю, я считаю, что, скорее всего, отношение к Минску будет более жестким. То есть мы будем возвращать Минск к первоначальному Минску, где были Россия, Украина, ОБСЕ. Я напомню, что в первых минских протоколах от сентября 2014 года предусмотрено даже создание зоны безопасности в приграничных районах Украины и России, то есть и на территории России тоже, которые должны были мониториться ОБСЕ. Почему-то все об этом сегодня забыли. Вот если мы будем постепенно возвращать Минск к его первоистокам, к началу, то я думаю, наш диалог с Россией как стороной конфликта будет более продуктивным, чем нам пытаются подсунуть как сторону диалога людей, которые не принимают никаких решений, которые тотально зависят от России. Дуже дякую вам. Чухсагулна Сергій Гармаш, представитель української делегации в трехсторонней контактной группе в Минске, был с нами на прямом зв'язку. Пане Игоря, вы слышали нашу дискуссию, нашу беседу. Что скажете? Чего нам ждать после 9 декабря? Ну, коренных изменений, резких изменений вряд ли будет. То есть мы продолжаем идти в сценарий ни войны, ни мира. При этом Российская Федерация, она имеет свои цели, свои задачи. То есть для России чрезвычайно важно, как ни парадоксально, вернуть Донбасс в состав Украины, но на своих условиях. То есть как регион, который бы просто подрывал именно украинское государство изнутри, и экономически, и политически. То есть максимально сохранив свое присутствие, максимально сохранив свое влияние и сделать это максимально некомфортным для Украины. По сути, второе Приднестровье. Ну, немножко похуже. То есть Приднестровье все-таки хоть как-то отделено от Молдовы. Вот. С другой стороны, при этом Российская Федерация будет максимально уходить от ответственности за войну на Донбассе. То есть то, что она сейчас делает, пытаясь в трехсторонней контактной группе представить себя как посредника, то, что она пытается делать на внешнем поле, это, естественно, эта политика будет продолжаться, тем более, что Россия
По состоянию на сегодня она пытается набрать определенное количество так называемых успешных кейсов, когда Россия посредник. Я напомню, что это договоренности с Турцией по Нагорному Карабаху, это уже конфликт в Приднестровье и ситуация с Молдовой, которую мы упоминали. Сейчас идет политический кризис в Беларуси, где Россия тоже будет пытаться играть как посредник, хотя она фактически участник этого процесса. И когда наберется определенное количество таких вот якобы успешных кейсов, хотя бы с точки зрения Германии, ну, то, в принципе, можно будет ожидать очередного паса от России, что давайте Россия все-таки будет и в украинском конфликте якобы посредником. И тут уже необходима будет твердость украинской стороны, именно президента Украины и украинского правительства. Потому что трехсторонняя контактная группа — это всего лишь структура, которая существует для того, чтобы выполнять Минские соглашения. А речь идет как раз-таки о самом Минске, о самой конфигурации. Сможет ли Украина пойти резким путем по состоянию на сегодня? Нет. Потому что этого не найдет она поддержки, как раз-таки ужесточения и резкого разворота ни у Франции, ни у Германии, увы. Ну и плюс тот же самый президент Зеленский, он говорил, что он будет каким-то образом там заканчивать войну на Донбассе. Соответственно, на чрезвычайно резкие шаги, но вряд ли это получится. Это было, ситуация ничем не изменилась, как при Петре Порошенко, так и сейчас. То есть наши внешние политические партнеры в текущем формате, Франция и Германия, они склонны все-таки идти на заморозку конфликта как худший вариант, либо на решение с участием России как лучший. Есть возможность попытаться играть то, о чем давно говорят и украинские политики, и аналитики. И это пытаться расширить формат, либо сместить обсуждение с нормандского формата за счет расширения переговорной площадки, включая туда другие государства. Но в первую очередь, например, Великобритания и США, которые могут быть, но США вряд ли они будут заниматься новым кризисом до окончания передачи власти и формирования новой конфигурации уже администрации Байдена. То есть это значит, что до июня месяца ожидать на какую-то активизацию США реальную не стоит. Великобритания, учитывая ковид, скажем так, кризис, и учитывая продолжающуюся неопределенность с форматом Брексита, тоже как минимум до лета вряд ли будет активным участником. Поэтому следующий год, увы, как бы это ни прискорбно звучало, пройдет примерно в том же самом русле, в котором сейчас есть. При этом Россия, еще раз, она будет пытаться навязать свой формат, свое видение и выйти из числа формальных участников процесса на позицию посредника. Давайте перейдем к следующей не менее важной теме, к COVID-19 и возможному локдауну. Секретарь СНБО Алексей Данилов заявил, что локдаун в Украине точно ведут. Впрочем, сейчас решается вопрос, когда именно это произойдет. Вот что он сказал. Локдаун в Україні точно буде. Зараз одне питання – коли? В грудні або з 2 січня. Йде дискусія з фахівцями щодо цього питання. Те, що локдаун буде – 100%. А вот советник председателя Офиса президента Андрей Ермака Тимофей Милованов также считает целесообразным введение долгосрочного локдауна. Я виступаю за введення довгострокового 3-4-тижневого безперервного обмеження, але не для всієї економіки, а там, де ймовірність поширення вірусу найбільш висока. Я не за те, щоб локдаунити всю економіку час від часу або вводити короткострокові заборони. Потрібно припинити поширення, поліпшити епідеміологічну ситуацію і потім перейти до адаптивного обмеження. Коли я говорю про жорсткий локдаун, я говорю про безперервність. С нами сейчас на прямой связи Віталій Євтушенко, головний дитячий інфекціоніст. Пане Віталію, вітаю вас. Доброго дня. Добрый день. Введение жесткого карантина, локдауна, как думаете, сможет ли разорвать цепь передачи коронавирусной инфекции? Воно має його призупинити для того, щоб система охорони здоров'я все ж таки могла адаптуватись до напливу хворих і для того, щоб у нас не було таких прикрих випадків, коли ми не можемо надавати допомогу пацієнтам через те, що їх дуже багато, або у нас перекриті клініки
через оці хворих саме на цю інфекцію, да, і інші хворі страждають навіть з іншими захворюваннями. Тому, звичайно, це має зменшити кількість хворих і щоб ми могли пережити цю хвилю. Вот пандемия в Украине, к сожалению, как мы видим, набирает обороты, все больше и больше больных и госпитализаций. Вот если так будет продолжаться, выдержат ли наши врачи, выдержат ли наши больницы? Вот как вам сейчас видится эта вся картина? Це залежить теж від локальних можливостей. Так, деякі госпітальні бази існують, можливість надати кисневу підтримку хворим і наявність кваліфікованих фахівців, тому що теж у нас зараз багато лікарень залучаються там, де, можливо, не такий рівень фахівців для того, щоб надавати допомогу. Так, це може бути і самі лікарі теж хворіють, і медичний персонал, тому тут теж і ця тенденція є, що і лікарі теж вибувають з роботи, і у нас можуть бути і місця, але не буде фахівців поруч, які можуть надавати саме допомогу хворим людям. Тому по Києву поки що ситуація начебто стримана, така ще вона не дійшла до критичної точки, але враховуючи, як розповсюджується інфекція, що це такий геометричний приріст хворих іде, то, звичайно, це може бути там десь ліміт через тиждень-два, і він вичерпається. Некоторые эксперты говорят в нашей стране, что, возможно, вот мы сейчас, в случае, если не будут предприняты нужные меры, можем полететь в такой итальянский сценарий, который был весной, когда там больницы не справлялись и должны были выбирать между тем, кого спасать, а кого нет. Это насколько реально? Реально ли мы можем сейчас попасть в такую ситуацию, если не предпринимать нужных мер? На мою думку, так, це цілком реально, тому що хворих, особливо в великих містах, там, де велика кількість населення і великі шанси заразитись, то там існує дуже великі ризики, що якраз такий сценарій може повторитись. Тому, звичайно, треба діяти і обмежувальними заходами. Многие надеются, что как только вакцина будет у нас уже в стране и будет такая проведена массовая вакцинация, то коронавирус окажется побежденным, и все снова придет в норму. Оправданы ли эти ожидания? Ми всі сподіваємося, що вакцина буде захищати, хоча є багато питань з приводу мутації цього вірусу, можливості повторних заражень. Тому сказати остаточно, що це принесе повний спокій, і що вірус зникне, і у нас ця проблема повністю буде вирішена. Я поки що таких настільки оптимістичний прогноз би не давав. Все ж таки треба буде подивитись, як вона буде після того, як буде задіяна, наскільки вона буде ефективно захищати і попереджати повторні випадки. Тому поки що, я думаю, тут два моменти можуть сприяти тому, що буде зменшуватись кількість. І те, що багато вже людей перехворіє, тобто буде вже така критична маса пройдена, коли багато людей, які вже перехворіли, мають імунітет і вже не є ланцюгом передачі інфекції. З іншого боку, захистити за допомогою вакцинації. Я думаю, ці два фактори мають сприяти тому, що десь навесні у нас вже буде ситуация набагато краще. И последнее, давайте еще раз продублируем для наших зрителей. Мне кажется, каждый раз об этом говорить все полезнее и полезнее. Вот как врач, что посоветуете сегодня нашим телезрителям? Насколько контагиозно это заболевание? Воно дуже контагіозне, передача хоча й на коротку відстань іде, але все ж таки воно передається дуже швидко. І ми бачимо теж і спалахи такі в сім'ях, і десь у відділеннях передачі інфекції, де між там в якихось в професійних умовах, там де є скученість осіб. І тому, звичайно, ці заходи безпеки для передачі на коротку відстань, такі як маска, такі як дистанціювання, вони дуже ефективні. І
цим треба користуватися. Ще є такий момент, що все ж таки, якщо є захист, такий як маска, як зменшення дистанціювання, воно зменшує кількість вірусу, яка потрапляє до людини. І це теж сприяє тому, що людина буде переносити легше захворювання, буде менше ускладнень і менше проблем з цією інфекцією. Тому варто цього дотримуватись, тому що у нас начебто зараз всі знають, все є, про це дуже багато говорять, але виконання, як дивлячись по тому, як люди ходять, що є і без масок, і скупчуються, і десь і в чергах стоять, то, звичайно, хочеться сказати, що скільки можна вже одне і те ж саме повторювати. Є ефективні засоби захисту, вони спрацьовують. Треба просто ними користуватися і берегти один одного. Дякую дуже, пане Віталію. Віталій Євтушенко, головний дитячий інфекціоніст ГУАЗ міста Києва, був з нами на прямому зв'язку. Чохсагунус. Пане Игара, в случае, если локдаун будет введен, выдержит ли наш средний и малый бизнес этот локдаун, который сейчас находится на грани выживания? Вопрос первое. Какие ограничения будут? Второе, какие компенсаторные механизмы будут задействованы? Потому что просто говорить о том, что мы останавливаем определенные виды деятельности, то есть хорошо, полностью запрещаем, например, кафе. Если мы полностью запрещаем, будет ли отсрочка по оплате налогов? Раз. Будет ли компенсация на фонд заработной платы, потому что есть наемные работники? То есть третье, на которое время будет вводиться. Четвертого, с какого периода? Потому что если, например, на новогодние праздники, это время, когда кафе, бары, рестораны компенсируют, скажем так, недополученную прибыль, могут компенсировать недополученную прибыль за предыдущий месяц. Если в это время будет остановлено, тогда убытки будут больше. Если после новогодних праздников дойдет объективное падение количества людей, которые ходят по увеселительным заведениям хотя бы на неделю, то это, в принципе, припадает тогда на традиционный период, назовем так, после новогоднего отдыха всей Украины. Тогда это меньше ущерб. Поэтому слишком много вводных, чтобы рассуждать, переживет, не переживет, какие будут. То есть мы не знаем даты, условия ограничения и режима, скажем так, работы, кого коснется. Президент Зеленский говорил о том, что собственникам ФОП будет выделено по 8 тысяч гривен помощи единоразово. Насколько я понимаю, все же это нагрузка на бюджет, который у нас до сих пор еще в стране не приняли. Что думаете по поводу этой инициативы? Поможет ли она все-таки среднему и малому бизнесу 8 тысяч гривен? Снова-таки вопрос, на какой период закрывается экономика? Необходимо ли будет платить налоги? Потому что напомню, что, например, ЕСВ ФОП платит независимо от того, он приостановил деятельность или нет. Третье, это только собственникам, либо будет ли компенсация на наемных работников, потому что ФОПы по некоторым группам имеют наемных работников, работающих в тех же самых либо торговых точках, либо барах, ресторанах. То есть, хорошо, собственнику 8 тысяч, спасибо. С одной стороны, для бюджета, да, удар, с другой стороны, насколько это поможет? Части ФОПов это, естественно, поможет, и причем существенно, часть это не поможет никак. Поэтому еще раз, рассуждая, поможет либо не поможет, будет угроза либо не будет, мы должны знать базовые условия. То есть условия математической задачи, результат математической задачи нельзя сказать, если у тебя нету вводных данных, если у тебя нету цифр, с которыми надо произвести действие. Будем ждать новостей, учитывая, что ряд народных депутатов говорят, что, возможно, уже решение будет принято к концу этой недели. Будет понятно, каким именно будет выглядеть карантин, когда, возможно, он будет уже введен. А я хочу перейти к теме бюджета. Там министр здравоохранения Максим Степанов категорически не согласен с той суммой, которую оставили на медицину в проекте госбюджета на 2021 год, поскольку не хватает едва ли половины суммы. Я б'юсь за ті цифри, які повинні бути. Я вважаю, що Україна нарешті повинна вилізти вже з цього болота, коли ми тільки дивимося в інтернеті, в соцмережах, в якому стані знаходяться наші лікарні. Коли ми дивимося на відео наших лікарів, які отримують заробітну плату найнижчу в країні.
Саме на тому ми наполягаємо на тих цифрах, які ми розрахували про своєму бюджетному запиті. Ми розрахували, що нам потрібно 296 мільярдів гривень на фінансування медицини. Це та сума, яка необхідна, щоб нас дійсно лікували. Рассматривая проект бюджета на 2021 год, Верховная Рада исходит из тех показателей, которые прогнозируются Кабинетом министров, а потому не может удовлетворить желания всех министерств. Об этом заявил глава Верховной Рады Украины Дмитрий Разумков. Послушаем вместе вот цитату. Все, що залежить від нас, від Верховної Ради, від народних депутатів, ми будемо намагатися виправити і підкоригувати. Ми не можемо бути чарівниками і виходимо з тих об'ємів та ресурсів, які прогнозуються Кабінетом міністрів на наступний рік. Ми не можемо намалювати те, що нам би хотілося. Пане Игорь, что в этом году происходит с нашим основным финансовым документом? Почему до сих пор его не приняли? И стоит ли все-таки рассчитывать на то, что мы не вернемся к той практике, что бюджет будут рассматривать либо в новогоднюю ночь, либо уже чуть позже? Ну, я надеюсь, что этого не будет. Ну, а если говорить, почему не приняли, давайте так вот. Вы привели слова министра здравоохранения, аналогичные слова можно сказать и руководство Академии наук, с аналогичным спичем, естественно, выступит Министерство обороны и так далее и тому подобное. Не устраивает. Да, естественно. Расходная часть не устраивает. Вопрос, откуда взять деньги? Потому что давайте смотреть, что у нас доходная часть бюджета едва-едва выполняется со скрипом, учитывая локдауны предыдущие, учитывая ограничения и так далее. То есть у нас накапливается, как снежный ком, множество проблем, при этом каждое из ведомств хочет решить все проблемы, как говорится, за один год, одним махом. И такие проблемы, они будут продолжаться до тех пор, пока Кабинет министров, офис президента, те же самые правящие коалиции, пока они не сядут и не определят ключевые приоритеты развития страны, например, лет на 7. И честно скажут населению, что, условно говоря, господа, в ближайшие 3 года мы больше финансируем, например, условно говоря, оборону, образование, что-то еще. Остальные потерпите. Да, это не понравится, но это надо говорить. Потому что если ты этого не скажешь, то каждый год идет перетягивание каната, и каждый из министров, он в чем-то прав, потому что общее состояние инфраструктуры государства зачастую плачевно. Министр финансов Сергей Марченко заявил, что, скорее всего, Украина получит очередной транш от Международного валютного фонда уже в 2021 году. Главных задач в переговорах о получении макрофинансовой помощи является переломить негативный нарратив последних месяцев. Вот что он сказал. Давайте послушаем Марченко. Більш ймовірним сценарієм, я би сказав, дуже високоймовірним, що нам вдасться домовитися у поточному році про місію, і ці кошти будуть вже в наступному 2021 році. Питання навіть не в транші, питання в меседжах і взаємодії. Якщо ми зможемо переломити негативний наратив останніх місяців, це вже буде великою перемогою, я вважаю. Тому що це відкриває нам шлях до отримання макрофінансової допомоги, до відновлення перемовин зі Світовим банком і так далі. Как думаете, вот как говорит Марченко, удастся ли нам переломить этот негативный нарратив, который сложился на протяжении предыдущих 2 месяцев? Есть определенные условия, под которые МВФ согласен открыть кредитную линию. Негативный нарратив можно преломить очень просто. Выполнить эти условия. Точка. Все остальные разговоры – это просто словоблудие. Ну, сейчас у нас как-то завис вопрос с кризисом вокруг Конституционного суда. Завис вопрос с выполнением, завис вопрос с деньгами. Давайте вспомним Ильфа и Петрова. Утром стулья, вечером деньги. Вот и все. Народного депутата Наталію Піпу підключимо к нашому ефіру. Дуже дякую вам, пане Ігоре. Ігор Тишкевич, експерт Українського інституту майбутнього, був з нами на прямому зв'язку. Пані Наталія, вітаю вас.
Доброго вечера. Доброго вечера. Ну что ж, Марченко говорит о том, что, скорее всего, Украина получит очередной транш от Международного валютного фонда в 2021 году, но для этого нужно переломить вот этот негативный нарратив, который у нас сложился. Вот как вы думаете, удастся ли нам это сделать, решить вопросы вокруг антикоррупционной реформы, решить кризис вокруг решения Конституционного суда Украины и так далее? Чесно кажучи, враховуючи те, що зараз нема чим платити зарплати бюджетникам, освітянам, медикам, що ми маємо дірку в бюджеті, про яку говорив Голос ще до того, як ми переглядали бюджет і ковідний фонд, відповідно, влада діюча, і Кабмін, і президент буде шукати спосіб, щоб цей транш від МВФ отримати. І я повністю погоджуюсь з попереднім спікером. Просто виконайте умови, і МВФ дасть. Він так і говорить. Він готовий підтримати Україну настільки Україна дотримується домовленостей. Приклад оцього бюджету, який зараз є від Кабміну до другого читання, це приклад збалансованішого бюджету, ніж той, що був перед місцевими виборами і був дуже популістським. Тому є шанси, що ми таки отримаємо гроші від МВФ, але нам просто треба виконати умови і наші обіцянки. Ну, давайте обсудим сам бюджет. Вы уже успели ознакомиться с документом? Так, звичайно, особливо освітньою сферою, але в загальному кожен з нас профільних депутатів фракції «Голос» давав оцінку, і відповідно тому ми вже маємо проаналізований весь бюджет. Какая ваша оценка бюджету на 2021 год? Мы видим, как сейчас выражает свое недовольство ряд министров, в частности, министр здравоохранения Максим Степанов, который категорически с ним не согласен. Более того, многие говорят о том, что неправильно закладывать сокращение на Минобразование. Если я не ошибаюсь, вы меня исправите, там в размере 4 миллиардов гривен. Да, почти 5 миллиардов на развитие регионов, почти 2 миллиарда на экономическое министерство. Ну, все питання, що якби ми бачили про Міністерство освіти, там забирається 4 мільярда, тому що мінімальна зарплата буде вводитися, збільшення мінімальної зарплати не з липня, а з грудня. Там багато змін є збалансованими, але водночас є дуже багато незбалансованих. І в самій освіті додані, наприклад, на змагання студентів, в той час, коли є більш потрібні речі, такі як навіть дистанційне навчання, коли школи не забезпечені добрим інтернетом. Але в загальному по бюджету ми бачимо, що галузі оцих необхідних медицини, освіти забирають, а Офісу прокурора порівняно з минулим роком додали 4 мільярди, порівняно з першим читанням відповідно 2 мільярди. Чи ми бачимо, що МВС далі підтримується, ми бачимо те, що на оборону, та сама стаття, що була минулого року в той час, коли відбулась інфляція, країна є в стані війни, відповідно, оце ті речі, які не задовільняють, зокрема, опозицію в Верховній Раді, і до якої ми точно будемо шукати рішення, щоб цей бюджет таки мати проголосованим. Многие критикуют, что при этом были увеличены расходы на президента, несмотря на обещания главы Офиса президента и министра финансов. В бюджете все же оставили повышение на Офис президента, если я не ошибаюсь, более чем на 33%. Зачем? Точно. Оце питання, яке хвилює опозицію і хвилює людей. Тому що ми, по-перше, президенти цього обирали під гаслами, що він буде використовувати все по мінімуму, а 33% – це зовсім не по мінімуму, це не рівень інфляції. І відповідно, коли люди би бачили, що це справді зменшення вимушене бюджету, то тоді би приймали. Але людям не зрозуміло, коли президенту стає більше, МВС більше, Генпрокурору більше, а на медицину і освіту забирають. І в цьому найслабше місце цього уряду. Виконайте ті обіцянки, які ви говорили, что не будет коррупции и что все будет прозоро и чітко. Ну а в целом бюджет на 2021 год, он реальный, там заложен дефицит, если я не ошибаюсь, чуть меньше 250 миллиардов гривен. Він реальний тільки при умові, якщо МВФ допоможе, і якби насправді уряд не придумує щось нового, що бізнес не зможе сплачувати податки,
коли в нас внаслідок локдауну закриється більше бізнесів, до нас прийде менше податків. І от це, на нашу думку, недостатньо добре передбачено бюджетом і занадто великий дефіцит закладає. Ну а за такой доработанный вариант... «Голос» міняла. За такой доработанный вариант бюджета фракция «Голос» готова голосовать? Ну, чесно кажучи, він дуже малоймовірний. Якщо б його допрацювали з меншим дефіцитом і збалансуванням статей, щоб не було збільшення МВС, Генпрокурора і президента, то опозиція зазвичай не голосує за бюджет, тому що це відповідальність влади, але якщо це вимога МВФ і він справді буде відповідати тим цілям і потребам людей, то я думаю, що в нас в фракції були б дискусії і було б тоді прийнято нами рішення. Ну, 5,5% дефицита – это допустимо для МВФ? Для МВФ, з того, що я пам'ятаю, 5,5 – це якраз рівень дискусії і допустимий. З того, що я пам'ятаю, але тому я колег з фракції, економістів безпосередньо уточнила, і Володимира Цабаля з бюджетного комітету. Когда, вероятнее всего, пани Наталья, Верховная Рада Украины будет рассматривать уже во втором чтении проект бюджета и проголосует за него? Ну, велика ймовірність, що на наступному тижні буде позачергове засідання, і тоді є ймовірність, що цей бюджет буде ставити на голосування. Це один з варіантів, це не 100% розвиток подій. В случае, если не примут народные депутаты Украины этот бюджет, учитывая, что многие представители оппозиционной фракции уже говорят, что голосовать не будут, правильно ли я понимаю, что в 2021 году, если не успеем в этом году принять, мы будем жить по бюджету 2020 года? Точно, по 1,12 кожен місяць буде відповідати місяцю попереднього року. Тобто січень 2021 буде мати такий бюджет, як січень 2020 року. Тобто такий запобіжник у нас в законодавстві є, але я думаю, що будуть прикладені зусилля, щоб бюджет все-таки був проголосований в грудні. Народний депутат України фракції «Голос» Наталія Піпа була з нами на прямому зв'язку. Дуже дякую вам. Чохсаголмас. Вам дякую. Ну, я перехожу к следующей теме, к Соединенным Штатам Америки. Там действующий президент США Дональд Трамп допускает возможность участвовать в выборах главы государства уже в 2024 году. Об этом он заявил во время выступления перед членами Национального комитета Республиканской партии. Вот что он сказал. Це були прекрасні 4 роки. Ми намагаємося отримати ще 4 роки. Якщо ні, побачимося з вами через 4 роки. Побачимося через 4 роки. Ну а тем временем Джозеф Байден уже активно собирает свою команду. Стало известно, что пресс-секретарем Белого дома после инаугурации демократа Джозефа Байдена, которого СМИ назвали уже победителем президентских выборов в США, станет бывший спикер Госдепартамента США Дженнифер Псаки. Она известна, в частности, острыми заявлениями о российской агрессии против Украины. Вот как она прокомментировала свое назначение на должность пресс-секретаря. Для мене велика честь знову працювати на Джо Байдена, людини, від імені якого я працювала під час адміністрації Обами Байдена, коли він займався економічним відновленням країни, відбудовував наші відносини з партнерами. Це дало хороший результат, привносив співчуття і людяність майже в кожну зустріч, на якій я була присутня. Российский социолог, публицист Игорь Эйтман с нами сейчас на прямой связи. Здравствуйте. Здравствуйте. Игорь, почему такая истерика в Россми в связи с вероятным назначением Псаки на должность пресс-секретаря Белого дома? Ну, мы помним, да, эту историю, что при еще администрации Обамы российские вот эти клеветнические пропагандистские СМИ, они выбрали Псаки в качестве мишени для своих отвратительных сальных шуток, для своего какого-то дутого сарказма. То есть они сами вылепили из этой Псаки, да, какого-то Псаки, какого-то, знаете ли, образ врага. И теперь с этим образом носится, в общем, как дурак с писаной торбой. Что это будет означать теперь? Ну, будет это ничего как бы серьезного это означать не будет. Это будет означать только то, что
появится еще множество всяких дебильных программ на российском телевидении, где эту бедную Псаки будут пытаться высмеивать. Но ей и администрации будущей Байдена, я думаю, это абсолютно все мало интересно. Также вот Джозеф Байден уже представил свою команду и определился, кого именно он назначит на ключевые должности. Речь идет об Энтони Блинкене, о Крисе Кунсе, о Крисе Мёртви и Ульям Бернс. Вот что вам говорят эти имена и стоит ли от них ожидать какой-то жесткой позиции в отношении России и более проактивной позиции в вопросе поддержки территориальной целостности Украины? Ну вот мне как бы говорит имя будущего госсекретаря, да, как и, я думаю, вам тоже, он человек известный, тоже еще по администрации Обамы, и он занимал всегда последовательную проукраинскую позицию, антикремлевскую. Я надеюсь, что и на своей новой должности он будет в этом же направлении действовать. Он известен как такой крепкий профессионал, и я думаю, что при нем Америка, США будет вести гораздо более жесткую и более, я бы сказал, продуманную политику, чем она вела вот предыдущие годы. А как вы думаете, вот в чем эта более жесткая политика администрации нового президента будет проявляться? Стоит ли ожидать имплементации вот тех санкций против России, которые были блокированы администрацией Дональда Трампа? Это очень жесткие санкции 2017 года, которые предусматривают заморозку активов, счетов ближайшего окружения Владимира Путина. Ну, там с этими санкциями не все так просто. Я не думаю, что просто автоматически вот поднимут этот проект санкций, который был тогда обсуждался, и его реализуют. Я думаю, что будут приняты новые санкции, и, возможно, например, в связи с отравлением Навального будут новые санкции и использование химического оружия, да, России. Может быть, будут санкции, связанные с продолжением вот этой истории, санкций против окружения Путина. И был еще проект санкций против всего российского олигархата. Это тоже не исключено. Так что я думаю, что как бы история санкций она будет продолжаться, пока существует вот этот кремлевский преступный режим, и пока он проводит свою агрессивную войну против, в том числе, Украины. Мы понимаем, что в США уже вот скоро появится новая администрация, и вопрос отношений с Россией и Европой будет понятно в поле зрения. И, конечно же, вряд ли проблематика Северного потока-2 тоже уйдет в периферию, учитывая, что вот сегодня появилась такая новость, что государственная канцелярия немецкой земли Макленбург Передняя Померания собирается в ближайшие дни создать фонд защиты климата. Его будут использовать для прокладки газопровода «Северный поток-2», сообщает Билд со ссылкой на источник. Так, местные власти во главе с премьер-министром земли хотят обойти действующие и будущие санкции США, наложенные на компании-участников проекта. О чем это говорит? Все же Германия пытается всеми способами всячески достроить «Северный поток-2». Я бы так не сказал, потому что сейчас в Германии по этому поводу нет, во-первых, единого мнения. Были выступления разных политиков, в том числе и, например, председателя Комитета по иностранным делам Бундестага, вот, политика от правящей партии, от члена правящей коалиции, от христианских демократов, Норберт Рёдген. Он выступал, например, за то, чтобы этот вопрос пересмотреть, и за это же выступает, например, зеленые влиятельные партии. И не надо еще забывать следующее. В ближайшем сентябре, то есть уже не так за горами, да, выборы в Бундестаг германские. И есть среди возможных вариантов, есть и такой, что следующая правительственная коалиция будет состоять не из христианских демократов и социал-демократов, а из христианских демократов и зеленых. А у зеленых довольно четкая позиция против этого Северного потока. Это во-первых. Во-вторых, вот те американские санкции, которые приняты, они уже фактически парализовали строительство. А по сведениям той же немецкой прессы, эти санкции будут ужесточаться при Байдене. И поэтому я думаю, что бы там ни было, Северный поток уже не реанимировать. Это смертельно раненый такой зверь. Он еще, может быть, рычит и огрызается, но шансов на выживание у него нет.
Спасибо вам большое, дуже дякую. Игорь Эйдман, российский социолог и публицист, был с нами на прямой связи. Ну а я, к сожалению, вынуждена с вами попрощаться. Но мы прощаемся ненадолго, всего лишь на несколько минут. Далее эфир информационно-аналитической программы «Бугунь». Мы уже продолжим на крымско-татарском языке. Не переключайтесь, Коршкенч.